Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Молитва ради Пречистой Твоей Матери и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и живи здесь, и вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очистины от всякие скверны, и спаси, блажа душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наши, святые посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приедет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеюще, сивте молитвы, яко владыце, грешней приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, на тябу повахом, не прогневайся на ны зело, ниже помини беззаконие наших, но презри ныне, яко благоутробен, и избавенный от враг наших, Ты бо еси Бог нашим и люди Твои, все дела руку Твоею, и имя Твое призываем, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бы еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподобив ими даже в часе и доспети, прости ми грехи, же сотворив сей день делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного миложа, благо угожду пресвятому имени Твоему, во все дни живота моего, и поберу болющими враги плотские и бесплотные, и избави меня, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих меня и похоти лукавых, яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вседержители Слова Отче, сам совершенцы Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся меня, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырю Твоих овец, не предашь меня крамоле змеине, и желанию сатанину не остави меня, яко семя тлива мне есть. Ты, убо в Господи Божий, поклоняемый Царю Святый Иисусе Христе, спящими о сохранении мерцающим светом, Духом Твоим Святым, им же осветилась и Твоя ученики. Дашь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу и любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твое страстью бесстрастную, мысль мою Твоим смирением сохрани. И воздвигни меня во время подобное на Твое словословие, яко препрославленный Иисус обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь.
Господи, Царю Небесный, утешителю души истины, умилосердися и помилуй мя грешного раба Твоего, и отпусти мя недостойному, и прости вся, и ликоти согрешив. Днесь яко человек, паче же и не яко человек, но и горе скота. Вольная моя грехи, невольная, ведомая и неведомая, я же от юности и от науки злы, и я же суть от наглества и уныния. Аще именем Твоим клякся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или о клеветах, кого гневом моим, или о печалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииди ко мне и презрев его, или брата моего о печалих, или свадях, или кого судих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящую мне на молитву ум мой о лукавстве мира сего подвижися, или развращение по мыслях, или объядохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое по мыслях, или доброту чуждую, видев и тою уязвен бых сердцем, или неподобное глаголов, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленное согрешение, или о молитве не родих, или иноч то содеях лукавое, не помнят обо вся больше сих содеях. Помилуй мя, творче мой, владыка, унылого и недостойного раба твоего, и остави мя, и отпусти, и прости вся, яко благо человека любец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое, с Отцем Единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Что Ти принесу, или что Ти воздам, великодаровитый, бессмертный Царю, щедрый и человеколюбче Господи, я поленящийся меня на Твое угождение, ничтоже благо сотворша, привелыйся, наконец, мимо шедшего дне сего. Обращение и спасение души мое строя, милостив ми буди грешному и обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый, видимого сего жития. Прости мое согрешение, иди не безгрешнее же ти согреши в сей день ведением и неведением, словом и делом и помышлением, и всеми моими чувствами, ты сам покрывая, сохрани меня от всякого сопротивного обстояния, божественную Твоей властью и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих. Благоволи, Господи, избавить меня от сети лукавого и спаси страстную мою душу и осени меня светом лица Твоего, егда приидешь и во славе, и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори без мечтания, и не смущен помысл раба Твоего, соблюди и всю сутренную деятель, отжени от меня». И просвети мя разумные очи сердечные, да не усну в смерть. И посли мя ангела мирно хранителя и наставника души и телу моему, да избавит мя от враг моих, да восстав содра моего, принесу тебе благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши мя грешного и убогого раба Твоего, изволением и совестью, даруй мне восставшу словесем Твоим поучитеся, и уныние бесовское далече от меня отгнано быть и сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже далыся нам грешным заступление, и прими сию молящуюся заны, вембо яко подражает Твое человеколюбие, и молящийся не пристает. То я заступлением и честного Христа знаменем, и всех святых Твоих ради убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси, и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом и помышлением, яко благо человека любец Бог, прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающие и соблюдающие мя от всякого зла, яко Ты иси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в негоже веровах, а мы егоже имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящему славу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти кроме. Устави стремления страстей, угаси разжение восстания телесного, дашь нам целомудрие не пожить и дела и словесы, на добродетельное жительство, восприемлющее обетованных, не отпадем благих Твоих, яко благословенный силы веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согрешив, прости меня,
Господи, избави меня всякого неведения и забвения, и малодушия, и окамененного нечувствия. Господи, избави меня от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, азъяк человек согрешив, ты же яко Бог щедр, помилуй меня, видя немощь души моей я. Господи, посли благодать Твою, помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мне раба Твоего в книзе животней, и даруй мне конец благий. Господи Боже мой, аще ничтожу благо сотворив пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положите начало благое. Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоей. Господи небесе и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого во Царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими меня, Господи, не остави меня, Господи, не введи меня в напасть, Господи, дашь мне мысль благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление, Господи, дашь мне помысел исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в меня корень благих страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби меня любить Тебя от всей души моей и помышлений, и творите во всем волю Твою. Господи, покрый меня от человек некоторых и бесов, и страстей, от всякие ныне подобные вещи. Господи, веси, яко творишь, и яко же Ты волишь, и да будет воля Твоя и во мне грешним, и яко благословен си во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоей и бесплодных Твоих ангел, пророка же и предтечи крестителя Твоего, благоглаголивых же апостол светлых и добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых, молитвами избави меня настоящего обстояния бесовского. Ей, Господи мой, творче, не хотя и смерти грешного, но якоже обратитесь и живу быть ему, дашьте мне обращение окаянному и недостойному, изми меня от уст пагубного змея, зияющего, пожрите меня и свести его ад живо. Ей, Господи мой, утешение мое, и же меня ради окаянного в тленную плоть волкися, исторгни меня от окаянства и утешение подашь души моей окаянней. Всади в сердце мое, творите Твое повеление, оставите лукавое деяние, и получите блаженство Твое на Тебя, Господи, уповах, спаси меня. К Тебе, причисти Божией Матери, а закаянный припадаю, молюся, веси, Царица, яко беспрестанно согрешаю, и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды ощекаюся, и ложь пред Богом обретаюся, и каюся трепеща, неужели Господь поразит меня, и по часе паки тажде творю, ведущийся я, Владычица моя, Госпожа Богородица, молю, да помилуешь, и да укрепишь, и благая творите, да подаси мне. Весь его владычица моя Богородица, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда я же ненавижду, та люблю, а благая приступаю, не попущай Пречистая воли моей совершатися, не угодно бо есть. Но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит и подаст благодать Святаго Духа, дабы хаз отсели пристал сквернодейство и прочее, пожил бы в повелении Сына Твоего, ему же подобает всякая слава, честь и держава, с обезначальным Его Отцем и Пресвятым, и благим, и животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, благая Мать и Пречистая, и благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу и Твоими молитвами, настави меня на деяния благая, да прочее время живота моего без порока приду и Тобой рай да обрящу, Богородица Дева Единочистая и Благословенная. Ангеле Христов, Хранителю мой святый, покровителю души и тела моего, всями прости, лико согрешив во днешний день, и от всякого лукавства и противного ми врага избави мя. Да ни в коем же гресе прогневую Бога моего, но моли за мя грешного и недостойного раба, якогда достойно мя покажешь и благости, и милости все святые Троицы, и Матери Господа моего, Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Взбранная воеводе победительная, яко избавшаяся от злых, благодарственная восписуем Тебе, раби Твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую от всяких нас бед свободи, да зовем Тебе, радуйся, невесту, не невестная.
Преславная Преснодева Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою душу наша. Все упования мои на Тебя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Богородица Дева, не презри меня грешного, требующая Твоей помощи и Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя и помилуй мя. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Достойно есть яко воистину блажить Тебя, Богородицу Пресноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую, Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, спаси мя грешного. Владыка человеколюбче, неужели мне одар сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветишь и днем? Семи гроб предлежит, семи смерть предстоит. Суда Твоего, Господи, боюсь, и муки бесконечные, злое же творя не пристаю. Тебе, Господа, Бога моего, всегда прогневляю, пречистую Твою Матерь, и вся небесная сила, и святаго ангела, хранителя моего. Вем, Бог, Господи, яко недостоин есть им человеколюбия Твоего, но достоин есть им всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя. Аще бы праведника спасешь, и ничтоже верия, аще чистого помилуешь, и ничтоже дивно. Достоин его суть милости Твоей я, но на мне грешнему диви милость Твою. О сем, яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей ни с глагой, ни благости, милосердию. И яко же хочешь, и устроя мне вещь. Поклоняюсь Тебе, Пресвятая Троица, единосущная, животворящая и неразделимая, Отче и Сыне и Святые Души, верую в Тя и исповедую, славлю, благодарю, хвалю, почитаю и превозношу Тя и молю, помилуй меня непотребного раба Твоего. Поклоняюсь Тебе, Пресвятая Богородица, Твоим Рождеством, явившая нам свет истинный, Царица неба и земли, надежда ненадежным, помощница немощным и ходатайца всем грешным, Ты мя покры и заступи от всех бед и нужд душевных и телесных, и будими, молюся, заступница всесильными Твоими молитвами. Пресвятая Владычица Богородица, прими сие моление мое и принеси Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет и просветит Тебе ради души наша. Все небесные чини, серафими, херувими, престоли, господствия, силы, власти, начала, архангели и ангели, молитесь о Богу о мне грешнем, молюся и мился, дею к вам. Святый великий Иоанне, пророче, притечи, крестителю Господень, страдавы Христа ради, и приемы дерзновения ко Владыце, помолись о мне грешным, да спасуся Твоими молитвами. Святи Божии апостоли, пророцы, мученицы, святители, постницы, преподобнее, праведнее, пустынницы, чернорисцы, патриарси и все святии, пострадавшие Христа ради, истяжавшие дерзновение ко Владыце, молитесь о мне грешнем, да спасуся вашими молитвами. Святые Иоанне, Златоусте, со Василием Великим, Григорием Богословом и Чудотворцем Николаем, и со всеми святыми священноначальники, помозите и помилуйте меня молитвами и предстательством вашим к Богу. Святые святители Российские, Михаиле, Петре, Алексии, Иона, Филиппе, Ермогении, Иннокентия, Филаретии, Тихоне, со всеми святыми чудотворными страстотерпцы и новомучениками российскими, со святыми князем Романом и Давидом и со святым равноапостольным князем Владимиром, молите Бога о мне грешнем. Преподобнее и богоносные отцы наши Антония, Феодосия, Ефимия, Феоктистия, Савва, Ануфрия, Варсонофия, Паисия, Павле Препростый, Марка, Антония, Феодосия, Сергия и Серафимия, и все преподобнее молите Бога о мне грешнем.
Вся святые жены, мироносицы, мученицы, преподобные девы, Христовы, достойно послужившие, со святой великомученицей Варварою, молите Бога о мне грешнее. Непобедимая и божественная сила честного и животворящего Христа Господня, не остави меня грешного, но силою Твоею покрый меня от всякого искушения душевного и телесного. Пречистая Владычица, Богородица, упование всех христиан, понеже иного упования и надежды неимом, разве Тебе, всенепорочная Владычица моя, Госпоже Богородице, Мати Христа Бога моего, тем же помилуй и избави меня от всех зол моих, и умоли милостивого Сына Своего и Бога моего, да помилует окаянную мою душу, и да избавит меня от вечных мук, и сподобит меня Царствия Своего. Святые ангели, хранители мой, покрый меня крылом о Твоей благости, и отжени от меня всякое лукавое бесовское действо, и моли Бога о мне грешнем. Просвети очи мои, Христе Божий, да никогда уснут смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей, буди Божия, яко посреди хожду сетей многих, избави меня от них и спаси меня, блаже яко человека любец. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матери, святых ангел, святейшую, немолчного своим сердцем и усты Богородицу, сию исповедующую, якого истину, родшую нам Бога воплощенно, молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бога, расточатся врази Его, и добежат от лица Его, ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, и в веселье глаголющих, радуйся, пречестный и животворящий кресте Господень, прогоняя бесы силу на Тебя, пропятого Господа нашего Иисуса Христа, вот, шедшего и поправшего силу дьяволю и даровавшего нам Тебе крест свой честный на прогнание всякого супостата. О, пречестный и животворящий кресте Господень, помогай мне со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. О, слави, остави, прости, Боже, прегрешение наше вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же во дни и в ночи, я же в уме и в помышлении, вся нам прости, яко благо человека любец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человека любчая, благотворящим благосотвори. Братьям и сродникам нашим дару я же ко спасению прошение, жизнь вечную, в немощах сущее посети и исцеление даруй. Я же в море управе, с путешествующими с путешествуй, христианам с поборствуй, служащим и милующим нас грехов оставления даруй. Заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй повелицы Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопшие отцы и братью нашу, и упокой я, и где же пресвящает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братья наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им я же ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, нас, смиренных и грешных и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистая Владычица наша и Богородица и Преснодева Мария и всех Твоих святых, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во святей Троице, единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я же содея их во все дни живота моего и на всякий час и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шалоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Богу моего и Творца прогневых и ближнего моего неправдовых,
«О сих жалея, вина себе тебе, Богу моему представляю, имею волю каетеся, точую, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю тебя, пришедшее же согрешение мое милосердием твоим прости ми, и разреши от всех сих, я же из глаголов пред тобой, яко благо человека любец». Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, прости и помилуй меня грешно. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, исцели и спаси меня грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешных.